Енот. Да ласка какая-то. Ласка, похоже. Это енот. Тихо, тихо. Убежали. Я вот в шоке, если это енот, я его домой заберу. А, посмотри через камеру. Я в шоке. Тихо, тихо. Да вон такие. Ты видишь? Да. Ты видишь? Тихо, да. Что? Да, глянь, их белый и черный. Два белых, не шевелись. Сядь, не шевелись. Я говорю, не шевелись, они видят нас. Чтоб мы их не напугали, вообще не шевелись.